Здравствуйте. Здравствуйте. Я врач-кардиолог, врач ультразвуковой и функциональной диагностики. Зовут меня Абдурозиков Эльдор Эркинович. В первую очередь хотел бы вас поздравить с получением патента на устройство для дистанционной аускультации пациентов. Это большая Спасибо. заслуга. Искренне Спасибо. вас поздравляем. И первый вопрос к вам будет. Что такое аускультация? Аускультация – это научный термин. Это по-простому, если по-обывательски объяснить, это как выслушивание. Выслушивание конкретно доктора пациента. Эльдор Эркинович, расскажите, пожалуйста, как вообще появилась эта идея создания этого прибора? Сейчас развивается телемедицина, при котором доктор может по видеозвонку, по телефону, по скайпу, по компьютеру позвонить специалисту и получить консультацию. Но тут есть один пробел. Пробел в том, что доктор может выслушать пациента. Доктор может выслушать какие-то жалобы, какие-то измерения пациента, термометрию, да? То есть пациент может пожаловаться, что у него температура 38 или 39, да? Это все банальные вещи, никаких других вопросов нет. Но тут большой пробел в том, что доктор не может послушать его легкие дистанционно. Или сердце, например, да? Полиморбидный пациент, то есть пациент, который который имеет несколько заболеваний, это полиморбидный пациент. Поэтому возникла идея, чтобы экономить время, и главное, это тоже своеобразная профилактика распространения вируса. То есть тут очень много факторов положительных. Пациент, например, может дистанционно позвонить доктору, также пожаловаться на свои беспокойства, и доктор потом может попросить пациента приставить прибор к определенным частям своего тела, а именно там есть условные точки, которые принято для выслушивания. Пациент прикладывает это устройство для дистанционной аускультации пациентов, и доктор через свои наушники или колонку компьютера выслушивает, какие хрипы имеются или не имеется, да, легких. То есть есть у пациента аритмия еще или нет. Да? Это восполняет общую картину состояния пациента. Скажите все-таки подробнее, из чего состоит и какой принцип действия у прибора? Прибор состоит из головки, которая принимает звук, физический звук, который по трубке передает через фильтр звук к микрофону. То есть фильтр убирает всякие шумы паразитирующие. И дальше есть усилитель, который повышает низкие частоты. В основном у нас низкие частоты и легких, и сердца. Вот. И дальше идет Bluetooth адаптер, который может передавать звук через бесконтактно, онлайн или как по-другому. Но устройство, а с устройства, получается, уже врач получает в другой точке вообще совершенно. Да. Также этот прибор оснащен обычный, как вход наушники, мини-джек называют, 3,5, да? Который то есть можно присоединить к компьютеру, у которого нет Bluetooth адаптера. А когда мы можем увидеть, теоретически, когда мы сможем увидеть его? Увидеть его тут предстоит некоторые моменты в плане доработки дизайна и согласования лицензии, чтобы как медицинские приборы одобрили. А потом уже будем работать над производством. В чем инновационность данного прибора? В чем его новшество вообще? Новшество в том, что как методика, что теоретически возможно пациента выслушивать дистанционно любой точки мира при наличии интернета, да, она особо не представлена. Есть прототипы, которые пациент пришел, доктор предложил прибор, компьютер загрузили запись, фонограмму, и этот компьютер подсчетом определенных алгоритмов выдает какие-то результаты. То есть это то же самое, с одной стороны, и не то же самое, да? То есть тут пациент приходит к доктору, тут имеется прямой контакт врача и специалиста, который анализирует. Это что касается прототипов или близко к этому прибору оборудований. А в чем особенность? Особенность в том, что, во-первых, методика
дистанционная аускультация, доктор не обязательно должен подойти к пациенту, то есть он может дистанционно выслушать. Вы сказали, что мечтаете просто, чтобы вот у пациента был такой набор, который там сможет и другие показания снять, да? Да. У вас есть в планах и мечтах, это мы вот зафиксируем сейчас, какой прибор вы бы следующий хотели запатентовать и изобрести? Может быть, есть такие мечты? Мечты есть, это направлено на также по большей части ближе к кардиологии. Это примерный прибор, который снимает кардиограмму онлайн и передает доктору. То есть это сейчас имеются подобные приборы, которые снимают там 2-3, максимум там 6 отведений от конечности стандартной. То есть обычная стандартная кардиограмма, принятая медициной, это 12 отведений. То есть те приборы, которые на данный момент представлены, могут быть и другие, о которых я не знаю, но насколько я знаю, они снимают максимум 6 отведений, которые не всегда полноценно отражают состояние сердца. То есть туда не попадают полноценно грудные. От конечности попадают, грудные не попадают. Если грудные попадают, от конечности не попадают. В дальнейшем мечтах есть создание прибора, который бы мог бы также дистанционно, да, при каких-то небольших, легких, простых движениях показывать доктору все 12 отведений кардиограммы, чтобы полноценно понимать, в каком состоянии сердца у пациента. Пациент нуждается в острой госпитализации или нет? То есть нуждается в стентировании? То есть это стент ставится в сосуды коронарные или сосуды сердца, чтобы как бы обеспечить нормальный кровоток в определенной зоне. То есть это по-простому дифференцирует, пациент нуждается в стационарном лечении или можно лечить амбулаторно. Я знаю, что у вас очень плотная запись, в принципе, к вам сложно попасть. Как вы успеваете заниматься и медициной, и помощью людям, и обучением своим, и еще и наукой заниматься? Как вы успеваете все это совмещать? Ну, так как в медицине я больше 20 лет, то есть я считаю там с момента поступления в университет, само оказание помощи, облегчение людям боль, страдания или какое-то там, скажем так, любая положительная, как выразить, действие, которое облегчает качество жизни нашим пациентам, оно еще дает мне конкретно моральное удовлетворение, что как бы не дает сильно уставать. И я люблю очень свою работу, и она меня снабжает еще каким-то силой, получая результат, положительный результат от улучшения состояния моих пациентов. Это взаимообмен получается, да? Да, поэтому я не просто просто работаю. Моя работа мне доставляет удовольствие. То есть, если, например, пациент маломобильный, к примеру, Совершенно верно. а врач не ездит на вызовы, то есть это время, он за это время, пока ездит на вызов к пациенту, может помочь 4 другим пациентам. Да, совершенно верно. И в одном из вопросов специалиста, который опробировал прибор, у него четко задавался вопрос. Например, приведите пример работы вашего прибора. И один из моих примеров был вот таким: маломобильный пациент, страдающий хронической сердечной недостаточностью, отеками конечностей, или коксартрозом, который маломобильный пациент, который не может приехать к доктору. Как ему быть? Или, допустим, те же пациенты, которые в связи с пандемией уехали куда-то за город. Да. Как им быть? Им что, приехать они могут, но если это маломобильный пациент, тяжелый пациент, хронический, который принимает кучу таблеток и при этом он не может приехать по определенным причинам. А вот чисто теоретически в будущем, например, через год-два, мы сможем, например, пойти в аптеку, к примеру, купить такой прибор и положить его как манометр, чтобы давление мерит, или акучек сахар мерит, то есть это получается такая аптечка, ты позвонил врачу, подключился необходимые приборы и провел профилактический осмотр. Это так получается будет? Олег, вы читаете мои мысли.
В общем, дальнейшее как бы в планах было, чтобы этот прибор не только производился, но и стоил примерно так же, как и обычный тонометр, измеритель давления. Не манометр, тонометр. Да, можно и так. Вот. В дальнейшем как бы цель была, чтобы этот прибор был доступен каждому, кто захочет, ну, за условные деньги. Чтобы, так как вы говорите, доктор там взял тонометр, померил давление себе, там градусник, термометр, померил себе температуру, и там приложил прибор, и доктор послушал его сердце, легкие. В принципе, коллеги, которые работают, ну, уже как бы, да, скажем так, есть определенный опыт, они по фонендоскопу могут услышать, какие проблемы сердца, с каким клапаном проблемы, какие проблемы, стеноз или недостаточность, есть ли дефекты, это синусовый ритм или там экстрасистолия, или это мерцательная аритмия. То есть, в принципе, это обычно, скажем так, доступно специалистам, которые уже окончили медицинский университет и имеют небольшой опыт работы. То есть они могут дистанционно понять, у человека сорвался ритм. То есть есть у нас понятие пароксизмальная форма мерцательной аритмии. То есть пароксизмальная, то есть как пароксизм, как приступ. Например, пациент пошел там в огороде, поработал вниз головой. Это мы буквально понимаем, как ничего такого нет. А так, с точки зрения медицины, физиологии сердца, нарастает нагрузка на предсердие сердца, да? Нарастание нагрузки, это немножко расширяется и сбивается ритм. То есть у человека был нормальный синусовый ритм, и вдруг у человека там сорвался ритм, это вот обобщенно. И у человека вдруг там пусть не 60-70, а 150. Да? И при этом неправильно. Естественно, у человека там начинается одышка, могут быть боли в области сердца, может быть еще тревога. В общем, это состояние, которое требует обязательного там, наблюдения врача, может быть амбулаторно, может быть стационарно. На обобщенное, если это первый срыв, да, это обязательно стационарное лечение. Если это последующие, это могут быть и амбулаторное лечение, но желательно стационарное. Поэтому это можно решить, просто приложив прибор и доктору дать послушать. Ильдар Аркинович, вы затронули сегодня большую тему, гораздо больше и обширнее, чем просто патент на ваш прибор. Что в конце вы бы хотели пожелать нашим подписчикам, нашим пациентам? Дорогие пациенты, берегите свое здоровье, не забывайте проходить медицинские осмотры профилактические. Если что-то не так, мы в команде, в лице медицинской клиники Гиппократ и Юрмеда готовы всегда вам помочь. Будьте здоровы!